Глава 6. Новое правило. Будильник зазвонил раньше обычного, в 5:30. Этот звук был другим, не еще один рабочий день, а чем-то из старых слоев памяти, когда вставали на поезд к морю или на дачу. Тело проснулось рывком, голова с задержкой. Анна села на кровати, на секунду не понимая, какой сегодня день. Потом увидела чемодан у стены, рюкзаки, лист бумаги с крупной надписью «Паспорт» на комоде. Вспомнила. Не поняла, обрадовалась или нет. Томас уже сидел на краю кровати, застегивая ремень джинсов. «Встаем», — произнес он. «Такси через 40 минут». На кухне все сложилось в привычную последовательность. Кофе, чай, тосты. Они говорили коротко, будто проверяли чек-лист. «Окна закрыла?» — спросил он. «Да», — отозвалась она. «Посудомойку запустила?» «Ночью уже». «Документы?» «На комоде». Список задач в голове сдвинулся. Вместо проектов — не забыть. Сумки у двери, обувь, последний обход квартиры глазами. Все было настолько похоже на обычный выезд, что мысль о том, что дальше не просто отпуск, оставалась где-то в тумане. Такси везло их через еще сонный Гамбург. За окном серые дома, редкие машины, пустые остановки, полусумрак раннего утра. Они сидели на заднем сиденье, каждый со своим телефоном. Томас читал почту, большим пальцем пролистывая письма. Анна смотрела в окно, иногда проверяя мысленно, не забыла ли что-то из списка. «Если что, я на связи», — предупредил Томас, не поднимая глаз. «И ему же написал, но все равно будут писать. Ты можешь не быть на связи хотя бы пару часов?» Мягко заметила она. «Могу», — кивнул он. «Но пока все равно едем, ничего не отвлекает. Лучше почистить хвосты до взлета. Потом уже хоть отрубай интернет». Она промолчала. Его логика была слишком знакомой, чтобы спорить. В аэропорту последовательность действий продолжалась. Стойка регистрации, багаж на ленту, посадочные в руки. Проверка безопасности, лента, пластиковые контейнеры, ноутбук отдельно, ремень в коробку, шаг вперед, поднятые руки, сигнал, шаг назад, все обратно на себя. «Ты посадочные убрала?» — поинтересовался Томас у выхода из зоны досмотра. «В паспорт», — ответила Анна и показала. «Я все равно сфотографирую», — сообщил он, — «на всякий случай». «Мы не потеряемся в Афинах из-за того, что у нас будет слишком много копий», — заметила она. «Лучше эта проблема, чем обратная», — парировал он. У выхода на посадку они нашли 2 места рядом. Томас снова уткнулся в телефон. «Можешь им написать, что ты улетаешь, а не переходишь в другой кабинет», — предложила Анна. «Я написал», — кивнул он. «Они просто делают вид, что не верят». Она достала книгу, открыла на условной середине, прочитала абзац и закрыла. В голове сейчас было больше своих текстов, чем чужих. В зале ожидания каждый жил своим маленьким сюжетом. Семья с детьми и огромным плюшевым медведем, который не помещался ни в один чемодан. Пожилая пара в льняных шляпах, складывающая, раскладывающая паспорта. Мужчина в костюме, набирающий что-то на ноутбуке, будто его рейс просто перенос офиса в другое кресло. Все куда-то летят, но на табло не пишут «зачем», — подумала Анна. Там только города. Без причин. Объявили посадку. Люди почти одновременно поднялись, образовав плотную очередь к стойке. Анна почувствовала, как ладони стали чуть влажными. «Нормально?» — спросил Томас. «Да», — ответила она, — «просто не люблю этот момент». В самолете им достались 2 кресла, у окна и в середине. Они положили ручную кладь наверх, пристегнули ремни.
Томас еще раз проверил телефон, отправил последнее сообщение, выключил звук. Когда закрылась дверь и прап отъехал, Анна физически ощутила, как внутри что-то щелкнуло. До этого все еще можно было остановить, придумав уважительную причину. Теперь путь назад потребовал бы не передумали, а чего-то другого масштаба. «Теперь мы точно не разойдемся по комнатам после ужина», — отметила она. Самолет начал разгон. Томас закрыл глаза, откинув голову к спинке. Не спать, а уйти внутрь. Анна смотрела в иллюминатор, как полосы на земле превращаются в размытые линии, потом исчезают. Город уменьшался, превращаясь в рисунок, который можно накрыть ладонью. Полет прошел спокойно, без турбулентности. Томас пару раз все-таки доставал телефон в авиарежиме, чтобы записать себе одну-две мысли в заметке на потом. Анна делала вид, что не замечает, но каждый такой жест фиксировала как маленькую пометку карандашом. Афины встретили их другим воздухом. После гамбургской сырости здесь в середине дня было теплее, пахло пылью, кофе и специями. Гул чужого языка накрывал мягко, как слой, через который не пробиваются детали, но угадывается общий ритм. «Жарко?» — сказал Томас, снимая шарф. «Ты же хотел не серые фасады?» — напомнила Анна. «Вот тебе другой цвет». Они нашли указатели, вышли к стоянке такси, показали адрес. Машина выехала из аэропорта, и город начал разворачиваться за окном. Вывески на греческом, желтые такси, балконы с бельем, стены с граффити. В отеле на тихой улице их встретил дежурный с отрепетированной улыбкой. Небольшой холл, стойка, запах чистящего средства. Номер, прямоугольник с кроватью, столиком и окном на соседний дом. «Ну вот», — произнес Томас, ставя чемодан у стены. «Наш временный пункт». «Главное, что есть душ и окно», — отозвалась Анна. «На остальное у нас фантазии найдется». Но не разложили только необходимое. Паспорта в ящик тумбочки, билеты в папку, зарядки в ближайшую розетку. Остальное осталось в чемоданах. «Пойдем немного пройтись», — предложил Томас после душа. «Чтобы не заснуть в 6 вечера». «Давай завтра», — сказала Анна, сидя на кровати. «Сегодня мы и так целый день были в переходах. Хочу один вечер без «надо успеть еще». Он помолчал секунду, затем кивнул. «Логично. Впервые у нас есть законное право ничего не успевать». Они легли не сразу, но и не поздно. За окном шумел вечерний город. Машины, голоса, где-то радиомузыка. Шум был непривычный, но не раздражающий, как чужой разговор за стеной, в который не нужно вникать. Томас пролистал новости, убедился, что за последние часы мир не рухнул, и отложил телефон. «Завтра во сколько паром?» — спросил он в темноту. «Утром поедем в порт», — ответила Анна. «Отплываем ближе к вечеру. Времени заблудиться более чем достаточно. Будильник поставила?» «Поставлю», — пообещала она. «С запасом». Она нашла телефон на тумбочке, выставила время на 9 утра, убрала все уведомления, оставив только сигнал подъема. Экран погас. В комнате стало почти темно. Свет из окна рисовал бледный прямоугольник на потолке. Томас повернулся к стене. Анна лежала на спине, слушая, как сквозь стекло доносится городской гул. Короткий крик, смех, хлопок двери машины, лай собаки. «Завтра утром мы перейдем с твердой земли на что-то, что все время движется», — подумала она. «И рядом будет только он. И то, что между нами на самом деле есть». Мысль была не острым страхом и не радостью, скорее плотной ясностью, которую она и хотела, и боялась. Она потянулась к тумбочке, нащупала край билета, бумага под пальцами, провела по нему туда-сюда, как по маленькой границе. «Спишь?» — тихо спросила она. «Уже почти», —
откликнулся он сонным голосом. «Тогда спи», — сказала Анна. «Завтра будет длинный день». Он пробормотал что-то в знак согласия. Его дыхание быстро стало ровным. Анна еще какое-то время лежала с открытыми глазами, пока шум города не смешался в один одинаковый фон. Где-то за домами начиналось море. Она не слышала его, но знала, что завтра они поедут туда не за картинкой, а чтобы оказаться в пространстве, из которого нельзя будет выйти по привычке. В разные комнаты, в разные экраны. Будильник был выставлен, билет лежал на тумбочке, чемодан у стены. Все остальное уже не помещалось в эту комнату.